Отже, у нашій студії є їсть, це голова ради громадських ініціатив Вадим Кадачего. Вадиму вас вітаємо. Ви вже не вперше в нашій студії. Ви самі вимушений переселенець і опікуєтеся ними як волонтер. Я би хотів почати нашу розмову з нагадування вчорашнього нашого включення з Полтави. Наш кореспондент включався, і на Полтавщині складається така неприємна ситуація, коли державні зарезервовані місця для вимушених переселенців із Криму і східних регіонів України вже закінчуються. Тобто те, що могла держава виділити у санаторіях, будинках відпочинку, якихось речах, у них вже ліміт закінчується, вичерпується. А на носі зима. Чи задумується держава про те, що можливо варто вже займатися не просто якимись будинками відпочинку і так тимчасово туди переселяти, а якісь будувати постійніші місця проживання? Ну, во-первых, вопрос временного размещения достаточно остро стоит изначально. Как только поехали ну, беженцы с Донбасса, этот вопрос стал изначально, и мы постоянно находимся в поисках каких-нибудь временных мест, куда людей можно расселять. Но для понимания примерно, наверное, пятая часть только людей расселены в местах компактного проживания. Все остальное мы пытаемся подселить, люди берут себе там, или кто-то работу предлагает вместе с проживанием. При этом как бы есть достаточно много законсервированных объектов, и большинство из них находятся либо в собственности там ДУСИ, той же самой, там даже управление с правами, которые собираются распродаваться. Но ну, почему бы их не предоставить во временное пользование? При этом волонтерские организации достаточно плотно обеспечивают сами все потребности переселенцев. То есть мы собираем и продукты, гуманитарную помощь, вещи. Но опять же, это вопрос временный. Это вопрос временный. Вы абсолютно правильно заметили, что на носу зима. И если жителям Востока есть какой-то шанс вернуться в освобожденные города, и насколько я знаю, по моей информации, Европа и наше государство, и Европа и Соединенные Штаты готовятся выделить достаточно нормальные деньги для того, чтобы восстановить инфраструктуру и восстановить жилье. Это наверное, несколько проще, ніж построить його заново. При этом строительство жилья життя совсем не маленький період времени, но к сожалению ніяких шагов пока не предпринято. Добре, а Вадим, Яка можете сказати, кількість переселенців за вашою інформацією від сходу з криму, яка на сьогоднішній день не має житла? Да и сходу из Крыма никто не имеет жилья во всяком случае постоянно общее количество переселенцев сейчас на территорию материковой Украины составляет порядка 92 тысяч человек. Uh -huh. Это не по данным государства, это по данным волонтерских организаций и ООН. Цифры существенно разнятся между нашими данными и государственными, потому что ну как только и я знаю, что половина людей просто не становится на учет, потому что задают вопрос, а зачем. А что нам делать с этой бумажкой, которую нам дадут? Я говорю, ну в принципе ничего не делать. Можете его разорвать пополам, половинку скушать и а второй половинки дом построить. В принципе, это, конечно, злая шутка, но тем не менее реалии таковы. То есть, вот. я так понимаю, никто э, проблемой постоянного места проживания, выделением земли, будматериалов, как минимум, не занимается? Пока нет. Э, в данный момент, когда я пришел к вам на эфир, у меня в чемодане лежит письмо обращение к Петру Алексеевичу Порошенко, составлена Радой громадских инициатив нашей организации. Подписал его Эдик Леонов, это фракция «Свобода». Но ну, я просто обращаюсь к депутатам, которые из Крыма непосредственно. Созвонился с Мустафой Джамилевым, он дал добро на то, что он тоже готов подписаться под этим обращением. И в этом обращении мы как раз таки инициируем процесс, хотя бы начало процесса по организации строительства жилья. При этом мы абсолютно четко отдаем себе отчет, что сейчас в государстве все финансы свободные должны быть потрачены исключительно на независимость нашего государства. Исключительно все для фронта, все для победы. Это все понимают. При этом мы инициируем этот процесс с точки зрения того, что нам нужно получить хотя бы сумму. Нужно потратить на Після этого ми будемо вместе з государством обращаться уже либо к инвесторам, либо к европейским грантам для того, щоб ми могли хотя бы начать этот процес власне. Вадим, ви нам уже вдруг після того как у нас буде включення, ви нам розкажете нюанси наскільки залежить подальша доля переселенців. І з Криму, в тому числі, від ухвалення відповідного відповідних законодавчих норм. Але зараз із Гордівки волонтери евакуюють усіх бажаючих. Роблять вони це безоплатно та з власної ініціативи. Подробиці про це розповість один із організаторів евакуації, волонтер Петро Дудник. Петро, вітаємо. Що там відбувається? Добрий день. Я рад привітати всіх телезрителів каналу «112». ну на самом деле в Орловке проходят серьезные боевые действия я вообще из славянской занимался эвакуацией из славянска в свое время мы эвакуировали больше трех тысяч горожан делали это совершенно бесплатно для них помогая просто как сознательные горожане и мы не планировали заниматься эвакуацией в и просто в определенный момент позвонили друзья и говорят помогите нам Поэтому каждый день сегодня приезжает наш транспорт, наши бусы, и мы эвакуируем людей из Горловки. Переходной пункт или пункт сбора – это Никитовка, ЖД вокзал. Каждый день в 10 утра вот люди собираются там совершенно бесплатно мы это делаем, хотя некоторые люди такси и нечистые люди на руку пользуются тем скоплением людей, их страхом приезжают приезжает автобус и по 120 рублей просто увозят людей. Люди от страха не понимают, куда едут. Ну вот какие-то такие моменты получаются. Просто я хотел бы сказать, что все, кто нас смотрят, мы это делаем каждый день, кроме воскресенья, абсолютно бесплатно, для того, чтобы помочь просто горожанам Горловки и иметь возможность безопасной жизни. Рад, что просто вы спросите меня, за какие средства вы ездите. Нам помогает Фонд развития Украины. Заправки в наші автомобілі, і вместе, в партнерстве ми сучисляємо цю діяльність. Ну власне, тепер у мене уточнюючі запитання. Петро, перше запитання: ви сказали, що щодня виїжджаєте? Чи є конкретно години, якщо люди нас бачать, чують і вони мають зібратися на конкретному місці о конкретній годині? Да, звісно, же, ми збираємо людей на дісяч утра, кожен день, крім воскресення. До возможности связи в Горловке мы это, люди звонили, записывались, при этом мы расклеивали через волонтеров в самом городе рекламные объявления. Сейчас возможность связи минимизирована, иногда пробивается АЛАЙФ или какой-то другой э, оператор, поэтому люди могут просто вот то смотрят через интернет, каждый день выйти в сторону Никитовки, в ЖД вокзал, в 10 утра, совершенно бесплатно, мы заберем людей, отвезем в Артемовск, в Славянск, Святогорск или же Изюм. При эвакуации всегда задается два вопроса. Куда и как? Куда, если у человека есть куда ехать, он просто ему надо выехать из зоны боевых действий. И тогда нужно ответить на вопрос, как сделать. Вот как я объяснил. Если у людей нет возможности, они не знают, куда ехать, тогда мы предлагаем в Святогорске специальный наш лагерь «Спутник», где люди могут временно находиться 3-4 дня, пока мы им не предложим или не поможем куда-то уехать дальше в более постоянное место пребывания, так как... Лагерь постоянно заполняется, и нам нужно освобождать место, чтобы принять людей из э, Горловки. Ну, при этом мы также осуществляем эвакуацию еще с Луганска. Но это чуть по-другому. Горловка каждый день в 10 утра, район ЖД вокзала в Никитовке, мы забираем людей. Я думаю, что те, кому это нужно, они сейчас почули эту информацию и смогут передать своим близким и знакомым. Петра, какую количество людей вы можете забрать за один раз? Я так понимаю, что это один раз едет автобус? Все люди, которые соберутся в 10 утра или там до 11 утра, от всех ни одного, ни один человек не останется просто. Если мы не успеваем за один раз наших объемов транспорта не хватает, мы вернемся второй раз. У нас в, в, э, в Артемовске есть пункт сбора, поэтому людей мы можем туда привести, высадить, приехать за втори, второй партией людей и потом дальше в течение дня уже расформировать, развозить людей. Поэтому ні один чоловік, который вийде в район ЖД вокзала Нікітовки, не залишиться просто так на вулиці. Петре, ми вам дякуємо. Будемо отримувати. Телефонуйте нам, повідомляйте новини. Ми вам бажаємо успіху у вашій добрій справі. Ну а тим, кому потрібно, хочеться вірити, що вони обов'язково цим скористаються. Волонтер Петро Дудник розповів нам щойно про те, що з Горлівки щодня о 10 годині з залізничного вокзалу є безоплатні маршрути у Слов'янськ, Артемівськ та Інші міста, де більш безпечніше, а ми повертаємося до іншого волонтера вже в нашій студії. Вадим Кодачігов. Вадиме, ми зупинилися на темі будівництва житла для вимушених переселенців, в основному із Криму, і точніше на тій точці, де взяти на це гроші, оскільки зараз ці гроші, як ви кажете, для фронту для перемоги. Прозвучала фраза інвестори. Ну, знаєте, хто але... може в це інвестувати? Да, существует масса организаций, которые при достаточно прозрачных условиях инвестирования готовы инвестировать в строительство жилья. Опять же, ну, для понимания, возьмите там кредитование в Японии это 1-2%. Почему бы японцам не вложить деньги? Мы готовы их отдавать, мы готовы работать, мы готовы зарабатывать. Мы сюда приехали не без руки и без ноги. Мы же как-то жили, существовали, работали. И достаточно много среди нас и бизнесменов, и людей с достаточно хорошими навыками там, и предпринимательской деятельности, и туристического бизнеса. Там. Крымчане, причем прошу заметить, там, если, допустим, из Донецкого региона выезжают все люди, потому что там война идет, из Крыма выехала, можно сказать, как я горжусь, это элита. Это люди, на которых не подействовала российская пропаганда. Это которые люди, которые остались патриотами Украины, которые понимают, что Украина это наша страна, которая может быть сейчас не в самом лучшем настроении, может быть не в самом лучшем состоянии, но которые готовы помогать этой стране встать на ноги. Мы не пытаемся ходить с протянутой рукой. И если нам дадут возможность участвовать вместе с государством в развитии этой программы, в разработке данной программы, то я уверен, что у нас все получится. Просто с побудовой житла тут э, такой нюанс, что для того, чтобы его побудовать, сначала нужно выделить землю. А вот это, мне кажется, в побудове житла в Украине наискладнейший элемент. Здесь есть два варианта решения вопроса. Первый вариант это действительно выделение земли. Такая программа предусматривает выделение земли. И для этого ну, действительно нужно просто политическое решение. Земля есть, ее можно выделить. Есть второй вариант, от решения вопроса. Мы прекрасно знаем, что происходило с этой землей и в Киеве, и во Львове, и, там, и во всех остальных регионах в течение последних там, 3 четырех лет. То есть землю, ну, по-простому скажу, в общем, принятым словом, ее деребанили. И существует масса людей, которые незаконно получили эту землю под застройку. Существует масса объектов, которые до сих пор продолжают финансировать боевиков в зоне АТО. Этот бизнес процветает здесь, причем этот бизнес принадлежит людям, которые явно не являются патриотами Украины. Задается вопрос, ну почему мы тогда ничего не делаем в этом ключе? Я обратился в Генеральную прокуратуру с таким вопросом. Извините, у нас есть компании, которые сейчас, главы этих компаний, находятся в Крыму и возглавляют там в Российский федеральный округ Крыма. Но их бизнес продолжает процветать здесь. Это и земля, это и дома. Но если мы выехали из Крыма, у нас там забрали все, ну давайте, наверное, сделаем какие-то адекватные шаги и реализуем все в обратном направлении. То есть не обязательно все брать у государства. Государство – это далеко не все то, что принадлежит людям. Зачастую часть государственного имущества, которое должно принадлежать государству, принадлежит вовсе не гражданам України і не патріотам ну, України. Просто ну до цієї теми ми сподіваємося, що Верховна yes. Рада сьогодні проголосує нарешті закон про санкції, і таким чином юридично уже устаканить всі ці рішення РНБО, які вони збираються впроваджувати в життя, і конкретно до. физических осіб, а не только каких-то компаний. И под это попадает то, что вы говорите. Самое бедное, что эти санкции нужно было вводить, наверное, месяца три назад, а то и четыре месяца назад. Причем мы все знаем, и фамилии знаем, и имена знаем, и объекты знаем, мы все это знаем. То есть мы просто дали людям четыре месяца свободно выливать свой бизнес. Сливать его налево-направо, причем в Киеве строятся эти квартиры, продаются по 200 тысяч гривен за квартиру. Ну, кто-нибудь из вас, там, ки киевлян, понимает, что 200 тысяч гривен за квартиру. Но ну, это явное кидалово. Причем это кидалово делается с той целью, чтобы просто сейчас пособирать деньги и как-то слить этот бизнес и понести мінімальні убытки. Ми ж спокійно, приспокійно сидимо, продовжуємо розсуждати на красиві теми. Як нам нужно діляти, як нам треба просто брати Вадим, Будемо зараз продовжимо. Нагадаємо просто нашим глядачам інформацію, з приводу якої хочемо почути і думку нашого гостя. 3611 жителів сходу України вже звернулися до транзитних пунктів та отримали допомогу від рятувальників. З них 1024 дитини та 79 інвалідів. Про це сьогодні відзвітувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. Реслужба відомства нагадує, що для жителів східних регіонів, які планують тимчасово залишити територію проведення антитерористичної операції, з 3 липня рятувальники розгорнули три транзитні пункти зустрічі внутрішньо переміщених осіб. Два з них працюють у Донецькій області, у містах Красноармійськ та Волноваха, Ще один у Луганській області, у місті Сватове. На кожному з транзитних пунктів створені всі умови для тимчасового перебування людей. Кожен може отримати медичну психологічну допомогу, зареєструватися та регион подальше от проживания на период проведения АТО. Вот такая вот информация. Вадим, хочется почитать вашу думку. Прошу. Ну я вам просто отвечу цифрами. Да, 3611 человек и порядка 60 тысяч выехавших. Вот разница. Понимаете? То есть 3600 человек получили помощь, а всего их около 60 тысяч остальные помощь не получили. Я как бы достаточно долго настаивал на том, чтобы было слияние государственных и волонтерских групп, на то, чтобы мы могли совместно решать эти вопросы. Слияние, к сожалению, у нас не получилось. В большинстве случаев волонтерские группы – это отдельные структуры, которые продолжают самостоятельно Займатися этим делом, котри самостоятельно продовжають оказувати помощ, порозискувати жильо, вывозить людей. Ну вот спасибо огромное громапі да ви слушали то, что это що це не государственная организация, організація, така ж волонтерська група. Вадима, я перепрошую, ми продовжимо наше спілкування. Просто з На нам розповідала про нюанси. так. І основні те теза виступу це Україна не просила ніякі гуманітарної конвою, конвою Росії. І взагалі наша країна не потребує нічого від Росії. Мова йде про гуманітарку. Для вимушених переселенців, очевидно, і тих, хто постраждали. Ви, як людина, яка сама є вимушеним переселенцем, готові прийняти гуманітарний конвой від Росії? Знаєте, розсматриваю в такому сенсі постановку там гуманітарний конвой від Росії. Я знаю в Росії масу людей, які не підтримують агресію Путіна. И, наверное, давайте ставить вопрос по-другому. Готовы ли вы принять гуманитарку от Путина? Нет, от Путина гуманитарку я принимать не готов. Ни в виде оружия, ни в виде продуктов питания, ни в виде воды. В этом случае я готов четко заявить позицию. Мы разберемся без вас, Владимир Владимирович. Если есть люди, артисты, художники, поэты, которые не поддерживают агрессию и со своими силами соберут какую-то гуманитарную помощь, я положу руку на сердце и скажу огромное спасибо вам, ребята, за то, что вы не забываете о том, что есть такая страна Украина и о том, что мы являемся... Мся одної нації славяні. Ми друг друга довіли піддержувати, приймати гуманітарну від Путіна поможгунітарну помощ АВІМРОДМОВА Путіна. Я не готов, уверен, як і всі останні. Вам дякуємо. Водимо котичку чітко так. Волонтери і голова ради громадських ініціатив, також засновник координаційного центру допомоги вимушеним переселенцям. Був гостем студії каналу 112 Україна. Україна. Демодалі.